Ну что, Nvidia Boy, недолго музыка играла, недолго фраер танцевал. Компания AMD, между прочим, не спит, а уже анонсировали свою версию трассировки пути, в которую, между прочим, входят 3 различные технологии, а также анонсировали 9060 XT, которая нагибает на целых 15% 5060 Ti. А теперь подробности. Начнем мы с видеокарты. AMD Radeon RX 9060 XT официально. $300 за модель с 8 ГБ и $350 за модель с 16 ГБ. Запуск 5 июня. То есть чуть больше, чем 2 недели. Как нам говорит videocards.com, цена привлекательная, а производительность как у RTX 5060 Ti. Но с небольшой поправкой. AMD не упустила возможность анонсировать свою игровую Radeon RX 9060 XT на главном докладе Computex. Эта видеокарта была предметом долгих слухов и даже упоминалась сотрудниками AMD, как выпущенная в этом квартале, что теперь подтверждено. AMD официально представляет и запускает свою модель на базе Navi 44. Геймеры смогут приобрести эти карты в следующем месяце. 9060 XT позиционируется как конкурент RTX 5060 Ti. AMD представила слайд, показывающий, что 9060 XT мощнее в среднем на 6% версии 5060 Ti 8 ГБ. Вот тут и начинается самое интересное, но чуть давайте к этому позже. Другой слайд утверждает о 15% улучшении производительности на бакс. Данные карточки будут доступны только через партнерские карточки, то есть показанный дизайн предназначен только для иллюстрации. Чуть ниже у нас указаны цены на разные версии в зависимости от видеопамяти, а также насколько они мощнее. Если ставить свои 5 копеек, я считаю, что для 2025 года 8 ГБ это очень мало. Если вы играете в Full HD, возможно, но многие проекты уже требуют больше видеопамяти. И как вы знаете, если у нас идет упор в видеопамять, далеко можно не идти, а посмотреть на тесты 5060 Ti, где 8 ГБ и 16 ГБ. Когда игра упирается в видеопамять, мы получаем существенное снижение по производительности. Поэтому 8-гиговая версия кажется очень странной. Плюс, если мы обратим внимание, что сравнение шло не Full HD, а в 2К. В 2К, очевидно, 8 ГБ 5060 Ti будет всегда проигрывать. Поэтому тест с одной стороны правильный, с другой нет. Почему правильный? Потому что у нас указаны цены. 5060 Ti на 8 ГБ стоит $380. 9060 XT на 16 ГБ стоит $350. AMD показывает то, что видеокарта не просто дешевле, но еще имеет на борту целых 16 ГБ видеопамяти, благодаря которым мы получаем такой существенный прирост. По сути, они не соврали, так и есть. Очевидно, когда тесты будут уже не против 8-гиговой версии, а против 16-гиговой. Где-то будет от зеленых мощнее, где-то будет от красных мощнее. Там уже будет плюс-минус такая конкуренция более реалистичная. Но не забывайте о ценах. А 5060 Ti на 16 ГБ стоит уже $430. Поэтому даже в таком случае, когда мы будем делать уже сравнение FPS равно $, мы получаем, что 9060 XT более выгодная. Тем более в таком ценовом сегменте. А если в этот раз еще рекомендованные розничные цены плюс-минус будут реальными, победа в принципе снова очевидна. А еще хватает того, что многие жалуются на 5060 Ti, что она слишком дорогая, а производительности ни хера. В таком случае у AMD еще больше шансов откусить небольшой кусочек рынка. В среднем, допустим, 9070 XT стоит около $800, чаще всего 850. 5070 Ti ближе уже к $1000. У нас цены тоже упали. Тот же самый DNS можно приобрести уже XT версию за 82 тысячи. Pure версия, как и у меня, уже стоит 85 тысяч. Цены падают, но падают не из-за того, что там AMD начала больше выпускать видеокарт. Нет. А из-за того, что на сегодняшний день $1 это 79 рублей. Собственно, мы видим и падение 5070 Ti в цене. Далее. AMD может получить преимущество, просто предложив оба варианта рецензентам, в то время как Nvidia пошла на многое, чтобы избежать тестирования своих 8-гигабайтных моделей. А в телеге пост я себе писал, что Джейсон Хуанг дает видеокарты на тесты только тем, кто обязательно упоминает о генерации кадров новой версии и DLSS. Карта AMD поддерживает полную пропускную способность PCI 5.0. Это очевидно. Чуть ниже у нас указаны характеристики. По предыдущему новостному ролику, как вы знаете, греешка уже вышла, доступна в Китае. И что мы получаем? Если сравнивать с 9070 XT, у нас в 2 раза меньше ядер, частота на удивление 3000 и более, память
16 ГБ, шина порезанная в 2 раза, скорость памяти такая же самая, пропускная способность памяти тоже порезанная в 2 раза. Потребление платы 150 Вт. Ну, это, я считаю, очень даже неплохо. Если вы смотрели мои предыдущие видео по андервольтингу видеокарты 9070 XT, вы прекрасно понимаете, что RDNA 4 очень сильно андервольтится. Мы можем понизить на целых 100 Вт потребление, при этом потеряем всего лишь до 5% по производительности, и то не всегда и не во всех играх. По ценам у нас, естественно, 600 баксов, 550 баксов, тут неизвестно сколько баксов, далее идут у нас 350 и 300 соответственно. Напоминаю, выходит 5 июня. Ждем и посмотрим уже на реальные тесты. Ребятки, если у вас есть желание, самое главное возможность, можете поддержать мой канал подпиской на Boosty. В знак благодарности вы получите мой архивчик с оптимизацией как Windows 10, так и 11. Он активно развивается, стараясь в каждой новой версии добавлять что-то новое. Там же находится гайд на 30 минут, как всем этим пользоваться. Плюс иногда публикую разные твики, отдельные настройки для некоторых игр и все возможные архивы в одном облаке. А также у меня есть Telegram, в котором я делюсь игровыми новостями, когда следующий ролик и так далее. Ну и конечно же наш Discord сервер. Мы там общаемся, играем и решаем проблемы, которые у вас могли возникнуть. За любую активность буду благодарен. Отвечаю всем и постоянно. Ссылочки в описании. Вместе с новой видеокартой AMD анонсировали новую технологию FSR Redstone. Будет работать только на RDNA 4. То есть еще один повод обновиться на новые карточки, если у вас AMD-шка предыдущего поколения, а также возможно заменить видеокарту от зеленых на красных. Если для вас трассировка лучей, трассировка пути была как отрицательным фактором для покупки новых видеокарт от AMD, то в принципе ребятам из зеленого фан-сервиса уже нечего и сказать. И как вы понимаете, данная новость у нас очень хорошо так разлетелась, потому что все-таки AMD представила свою трассировку пути. Как она будет работать, посмотрим в будущем, но даже у кого видеокарты Nvidia 5070 Ti, многие не трогают трассировку путей, потому что она очень сильно кушает нашу производительность, поэтому и все отключают. На 5090 возможно когда-то, но и даже не в 4К. С одной стороны, это интересная технология, с другой стороны, ей никто не может воспользоваться. Получается так вот. Тем не менее, в первом квартале AMD нам показала FSR 4, которая работает только на RDNA 4. И вот уже во втором квартале это FSR Redstone. Новая версия суперразрешения и генерации кадров. Эта версия будет сосредоточена на 3 ключевых функциях. Neural Radiance Caching, Ray Regeneration, Machine Learning Frame Generation. Radiant Caching предназначен для прогнозирования того, где непрямое освещение будет отражаться в сцене, что снижает необходимость в полной трассировке пути. Регенерация лучей похожа на то, что предлагает Nvidia с DLSS 3.5 алгоритмом II, который снижает сложность, необходимую для сцен с трассировкой лучей. Затем сцена масштабируется с использованием суперразрешения, а затем выполняется генерация кадров. То есть вот как оно работает все в купе. Еще раз. Neural Radiance Caching отвечает за отображение света, что ускоряет трассировку лучей и снижает нагрузку на систему. Ray регенерация. Аналогично технологии Ray реконструкции от Nvidia. Эта функция восстанавливает пиксели, которые не были точно трассированы с помощью нейросетей. Это улучшает качество отражений и теней, особенно при использовании суперразрешения. Ну и генерация кадров. В отличие от предыдущих версий FSR, которые не использовали ИИ для генерации кадров, Redstone внедряет модель машинного обучения, способную создавать промежуточные кадры с учетом временных и пространственных данных. Это повышает плавность изображения и общую производительность. Далее нам описывают, что Redstone будет работать только на RDNA 4. В принципе, это очевидно, потому что AMD нужно будет продавать свои новые видеокарты. FSR Redstone официально запланирован к запуску во второй половине этого года. Конкретных дат у нас нет. Но я думаю, это скорее всего произойдет после презентации новых видеокарт, для того, чтобы закрепить свое влияние на рынке. Поэтому ждем новые карточки 5 июня и новую технологию FSR Redstone. Как оно и что будет работать, посмотрим. Ну а пока лайкосики, подписка приветствуется. Пока.